Один йог-мистик, его единственным занятием была медитация на Верховную Личность Бога Шри Кришну. почти ничего не было. Да и ему не нужно было ничего для медитации на Верховную Личность. И все бы хорошо, да вот только завелась у него дома мышь. я создам кошку. Ом Югешвара Намаха, кошка появись! Кошка хочет есть. Кошки любят молоко. Поэтому своим мистическим могуществом я создам корову. Ом, Дается мне, корову должен кто-то доить, поэтому своим мистическим могуществом я создам жену. Ом Югешвара Намага, жена, появись. Я не могу, я не могу, я не могу, я не могу. Ну что тебе нужно, женщина? Ребеночка <laughs> хочу! Создай ему! Создай! Ом, Йоги Ашвара Намаха, ребенок появись!

когда имел всего две гамчи. Он на мозг намос... Такая вот история приключилась на берегу Великой Ганги в Индии. А тут говорят, достиг высочайшего совершенства. Еще много-много лет он медитировал на Господа Кришну. И уже никто не мешал ему. Сам Господь охранял его мир. 一包多了。来一个，来一个。小鹿